Друзья, приветствую вас, утренний обзор. Вы на канале Ниндзя Капитал. Давайте рассмотрим текущие события, что произошло, что грядет, а также какие движения предполагаются на рынке, куда пойдет рубль, доллар, нефть, золото и другие активы. Так, друзья, вчера публиковали минутки ФРС, но на самом деле здесь ничего такого экстраординарного или того, что могло поколебать дальнейшую консолидацию на хаях, я пока не обнаруживаю. Данные по ВВП американскому. 2021 год предполагается рост на 7%, но это отскок. Далее постепенно выход на 1,8-2% в год роста ВВП. Это нормально для развитых стран. Проблема заключается в том, что на текущий момент не восстановились все рабочие места, которые были до ковидного кризиса. И, соответственно, то, что восстановление в полном объеме не произошло, рост вакансий начал стагнировать, это указывает на то, что проблема эффективности восстановления рынка труда и инфляции, которая при росте подрезает восстановление рынка труда, они выходят на первый план. Отсюда все эти страхи, боязнь о том, что ФРС, во-первых, раньше времени сократит количественное смягчение, во-вторых, она может в какой-то момент предпринять достаточно резкие меры. Так, друзья, давайте посмотрим, что у нас здесь происходит по календарику событий. Так, сегодня сальдо торгового баланса Германии, это достаточно важный показатель, что происходит с экспортом Германии. Сегодня же заявление в 14:30 по монетарной политике ЕЦБ. И далее 15:30, как всегда, в четверг число первичных заявок на получение пособий по безработице. Но в этот раз, наверное, не столь критично, какое значение выйдет. Главное, чтобы оно сильно не выбивалось вниз, прошу прощения, вверх, то есть не было падения занятости. Потому что, скорее всего, этот показатель сейчас будет консолидироваться в районе значения 350-380. Вот. Но с одной стороны это уже не очень хорошо, потому что не падает число первичных заявок. С другой стороны, видимо, нащупали рубеж, который очень сложно будет перейти. Так, вот здесь вот у нас, наверное, тряханет рынки. Но если не тряханет, то хорошо, это значит уже адаптировались к этим значениям. И в 18:30 запасы сырой нефти. Так, друзья, вот еще такой момент, очень интересный, хитрый ход Китай хочет предпринять. Он хочет снизить нормы резервирования для банков, и тем самым, поскольку банки меньше денег резервируют, они могут предоставлять больше денежных средств и более дешевых денежных средств. Конечно, ход этот очень интересный, но проблема заключается в том, что леверидж и средства резервирования, они делаются на случай возникновения плохих долгов и решения с ними вопросов. С учетом того, что растет вероятность дефолтов и невозвратов в Китае, ход, с моей точки зрения, для китайского правительства в данной ситуации не самый удачный, мягко говоря. Так, и вот по поводу стычек в ОПЕК. Которые, по сути, родились исходя из давно уже назревавшего противостояния Саудовской Аравии и Объединенных Арабских Эмиратов. Здесь, во-первых, идет разница в концепции развития, то, как будет протекать у обеих этих стран, в силу того, что от нефти планируется постепенный отказ. Саудовская Аравия здесь проявляет более, скажем так, агрессивную политику, стать новым мировым хабом по выпуску новых видов энергии, водорода и, соответственно, транспортировки в различные части мира. Но самое главное и самое болезненное, что в последнее время Саудовская Аравия занялась переманиванием услуг хаба и туристического центра у Объединенных Арабских Эмиратов. Конечно, это вызвало затаенную обиду, злобу и непонимание у товарищей из Объединенных Арабских Эмиратов, и все в совокупности накопились экономические противоречия и личные противоречия, которые, исходя из этого, возникают. В какой-то момент это вылилось в противостояние по поводу добычи нефти. Еще примечательно то, что есть такой индикатор, так называемый свой индекс черного лебедя или индикатор асимметрии.
в конце июня этот индикатор достиг максимума. Когда он достигает максимума, на рынках что-то происходит. Так что, как видите, здесь все созрело для июльского кризиса, но я думаю, все-таки лето надо спокойно отторговаться, отстоять, и дальше осенью, ну, как бы наступит четвертый квартал, точнее даже конец третьего квартала, тогда уже можно будет рвануть по-настоящему. Так, друзья, дальше давайте перейдем к тому, что творится на рынке. Китай сегодня немного проседает, но здесь, судя по всему, какое-то время будет консолидация вот в этом новом диапазоне. Но здесь четко надо понимать, что на самом деле китайская экономика начала буксовать, и поэтому дальнейший рост, дальнейший отскок пока что никак не получается. Возможно, краткосрочный позитивный момент будет от снижения норм резервирования у банков, но я не думаю, что это особо существенно повлияет. То есть здесь все-таки идет тренд на то, что китайская экономика должна подостыть. Ну и, соответственно, индекс либо болтаться в диапазоне, либо уйти вниз. Здесь была попытка роста, но, видимо, отсутствие фундаментальных причин, то есть то, что она начинает тормозиться, оно здесь никак не проявило себя в части дальнейшего движения для переписывания вот этого максимума. Ну, то есть нужен какой-то драйвер, какой-то позитив, который будет указывать на то, что Китай будет расти. Китайская экономика. Такого драйвера нет, и поэтому индекс в лучшем случае болтается вот в таком диапазоне. Так, друзья, далее нефть. 74 пробили, не удержались, осталось 72, последний рубеж. Вот, если, соответственно, сегодня, завтра 72 пробиваем, то развивается серьезный коррекционный откат. Возможно, даже цель движения здесь будет 68,5, может быть пониже. Пока 72 не пробили, будет пытаться сегодня проторговаться в этом диапазоне и отскочить. Так, друзья, далее часовик. Часовик по нефти просто отличный. Здесь идет набор позиций. И на сегодняшнее утро у нас следующий распорядок. 72,5. Если не пробивается, то во второй половине дня отсюда формируется отскок. Цель этого отскока попытаться потрогать нижнюю границу канала 76. Так, друзья, далее золото. Индекс доллара напугал. Так, давайте на секундочку дневочку по индексу доллара. Но смотрите, вот этот импульс, который здесь был, он сейчас должен немножко откатиться на 92,4, 92,3. Пока вот эта тенденция на рост индекса доллара, она не закончилась. Но на сегодня здесь, я думаю, более вероятно будет коррекционный откат. Так, далее опять к золоту. Дневка. Ну, под нефтью у нас немножко надламывается вот это волшебное движение с целью закрепиться на 1814. Тем не менее, переходя к часовику, здесь у нас наметился разворот, коррекционный отскок. Соответственно, на сегодня, на сейчас, на утро у нас цель здесь развернуться и сходить в район 1804-1805,5. Вот сюда, к этому диапазону. Данное движение не срабатывает, если сейчас будет коррекционный откат и пробитие 1794. Если пробоя не будет, то мы сегодня из этого значения идем на 1804-1805 и пытаемся здесь закрепиться. Так, далее VIX, дневной таймфрейм. Но здесь пока как бы можно сказать только то, что движение на дальнейшее снижение волатильности, оно пока остановилось. И, соответственно, здесь весьма вероятно в ближайшее время боковик вот в этом диапазоне. Так, далее S&P 500, ну и очередной исторический хай вчера был. Соответственно, это SFD на фьючерс, то есть он сейчас торгуется. И на текущий момент ожидания, ну, весьма вероятно будет консолидация вот в этом диапазоне 4320-4360. Драйверов на рост пока нет. Конечно, если выйдут очень хорошие данные по первичным заявкам, то может быть вот эта тенденция на небольшой коррекционный откат, она сменится и будет переписан очередной исторический максимум. Вот видите, в какую эпоху интересную мы живем. Чуть ли не каждый день переписываются максимумы. Главное, чтобы потом такое переписывание максимумов не привело к переписыванию исторических минимумов постоянному. Так, друзья, далее биткоин. Смотрите, по биткоину ситуация интересная, потому что подошли
к 32 400, 32 500. Если вот эту линию мы не пробиваем на сегодня, то он консолидируется в районе уровня 33 700. И соответственно отсюда он будет уже завтра, послезавтра отскакивать на 35 200. Так, друзья, далее рубль-доллар, USD Tomorrow. Соответственно, вот у нас новый уровень локальный 74 92 95. Если мы вот это значение не пробиваем сегодня по утру, то у нас от текущих значений будет коррекционный откат. И цель этого отката движение на 74.08. Если вот здесь возникает пробой сегодня с утра, то весьма вероятно, что закрытие торговой сессии будет на уровне 75.3, 75.45. Вот здесь в этом диапазоне. Сейчас вроде как наметился коррекционный откат. Критерием того, что этот коррекционный откат и укрепление рубля совершится, это пробитие уровня 74.55. Так, друзья, ну в общем-то все. Основные новости, основные активы. Спасибо за внимание. Успешных торгов. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал Ниндзя Капитал.